Привет, друзья! И сегодня у нас на очереди интересное вот такое задание по геометрическому черчению на тему деления окружности на равные части. Мы попробуем нарисовать вот такое вот храповое колесо в масштабе 2,5 к 1. Ну и для начала давайте немножечко попытаемся рассмотреть, что же оно из себя представляет. Ну, для наглядности, чтобы вам тоже следить за моими рассуждениями, давайте вот здесь я покажу вам бумажный вариант. А вот здесь, чтобы было нам интересно, посмотрите, вот это вот очень интересная 3D-модель нашего храпового колеса. Вот, это храповое колесо имеет 12 зубчиков, наклоненных под каким-то радиусом, получается, к внешнему диаметру 50 миллиметров. Самое глубинное, скажем так, место зубчиков находится, вот эти точки, на диаметре 40 миллиметров. Ну и то, что сама вот это основание, оно уже крепится на какой-то вал. Ну и сам механизм начинает функционировать. Как говорится, это нас уже не интересует. А мы же... Единственное замечание, давайте я попробую нарисовать для вас это в масштабе не 2,5 к 1, как это задано в задании, чтобы мне в голове быстрее переводить вот эти все числа, потому что числа всегда, все размеры проставляются натуральные, а чтобы я мог в голове считать, я выполню все-таки все построения в масштабе 2 к 1. Ну и как обычно, все построения мы начинаем с построения осей окружности. И все делаем в тонких линиях. Я, может быть, где-то иногда толстые провожу, чтобы вам на экране было как можно лучше это видно. Так, что у нас здесь теперь есть? Внешний диаметр самых крайних точек вот этих зубчиков имеет размер 50 миллиметров. Диаметр, значит, у нас в масштабе 2 к 1 будет 100 миллиметров. То есть я задаю, получается, теперь получаю уже радиус 50 миллиметров. И опять же, все это рисую тоненькую линию. Почему? Потому что нам на этом диаметре нужны лишь только 12 точек. Смотрите, что теперь у нас 12 зубчиков. Значит, чтобы нам найти, как располагаются вот эти линии, нам нужно построить или разбить нашу вот эту окружность на 12 равных частей. Как это делать, вы уже знаете. Кто не знает, смотрите мои другие уроки. А я же из крайних точек на горизонтальной и вертикальной оси рисую с обеих сторон вот такие заметки. Так. И вот моя окружность уже разбита, получается, на 12 частей. Все легко и просто. Теперь, смотрите. Диаметр нижних точек у нас 40 миллиметров. Значит, получается, высота самого зубчика вот здесь 50 минус 40 будет 10 и разделить на 2. Получается 5 миллиметров, потому что диаметр, значит, у нас с двух сторон по 5 миллиметров остается. Ну и опять же я рисую в масштабе 2 к 1, значит, вместо 5 у меня будет высота 10 миллиметров. Ну и чтобы нам, давайте так скажем, чтобы не ошибиться, мы просто нарисуем, опять же, в тонких линиях, вот этот диаметр 40 миллиметров. Я же рисую в масштабе 2 к 1, радиус 40 миллиметров. Тоненькая линия. У меня сейчас я вставил такой мягкий грифель, поэтому будет линия более четко видна. Ну да это и хорошо. Вам будет
хорошо все видно. Так, и вот теперь я рисую 12 вот таких вертикальных, горизонтальных, то есть идущих к центру наших окружностей, 12 линий высотой 10 миллиметров. Теперь вот от этой заметки и от вот этой я соединяю через центр эти точки и тоже провожу отрезки линий. Все на самом деле легко и просто. Храповое колесо получается очень интересное. Могут возникать определенные трудности с его построением. Смотрите, теперь сам наклон, вот эта цилиндрическая поверхность зуба имеет радиус 14 миллиметров. И верхняя точка у нас исходит из максимального диаметра 50 миллиметров. Соответственно, ребят, как нам найти центры вот этих радиусов 14 миллиметров? Мы делаем проще. Я делаю из вот этих точек 50 миллиметров, правильно, диаметр. Вычитаем один радиус 14, и с другой стороны еще один радиус 14 миллиметров. Это 50 минус 28 миллиметров. У меня остается 22 миллиметра диаметра окружности, на которой лежат центры вот этих радиусов. В масштабе 2 к 1 я задаю, значит, 22 миллиметра у меня будет не диаметр, а радиус. Вот так. Теперь нам необходимо опять же сделать засечечки. Я прикладываю линейку к вот этим мною построенным линиям. И так я нахожу центры. В принципе, ребята, есть и другие способы. Например, как можно было бы нам так, а я вот здесь-то не нарисовал. Можно было сделать по-другому. Смотрите, кто не додумался до такого способа, вы берете радиус 14 миллиметров, замеряете. Так, у меня если 14, значит 28 получается вот так. Прикладываете иголку циркуля в каждую из 12 крайних точек внешнего диаметра. И как бы получается в обратной последовательности вот так. Делайте засечки, опять же, но тогда необходимо было бы провести через центр нашего колеса вот такие вот линии вдоль. И на месте пересечения вы бы также находили центры наших радиусов. Ну и все. Теперь, что еще нам теперь очень здесь нужно? Ширина каждого зуба у нас задана, она равна 10 миллиметров. При этом линии с задней стороны зуба и передней стороны, они у нас параллельны. Понимаете? Они параллельны. Соответственно, нам необходимо, получается, теперь брать и вести в среднем вот так. Где-то в масштабе 2 к 1 не забываем 2 сантиметра в левую сторону от каждой верхушки зуба.
Так, и теперь нам необходимо, получается, смотрите, откладывать 2 сантиметра. Так, и вести параллельную линию. Параллельно передней кромке нашего зуба. Ну, здесь вот, соответственно, надо было бы мне довести. Но я уже буду от руки. Так, теперь прикладываем опять линию к двум вот этим сторонам зуба. И ведем так. Сначала замеряем теперь 2 сантиметра толщина. А можно, в принципе, ребят, а можно сделать по-другому. Можно не 2 сантиметра не измерять, потому что у нас видно, что вот эта задняя сторона, задняя кромка, она все равно, она приходит в нижнюю часть зуба, передней стороны зуба следующего. Вот и соответственно у нас получается, смотрите, я беру, прикладываю теперь линейку к передней стороне зуба и веду до нижней точки передней стороны зуба и просто вот так соединяю. В принципе, тоже тот же самый эффект получается. И по координатам мы точно так же приходим и замыкаем контур. Так, ну и все, ребят, что у нас здесь еще остается? Еще и теперь основа самого колеса, смотрите, внутренний диаметр 22 миллиметра, значит я быстренько теперь рисую радиус 22 миллиметра, чтобы изделие... О, так, кстати, посмотрите, он у нас совпадает, хотя в задании нарисовано, что не совпадает. Так, и... Второе кольцо диаметром 32 миллиметра. Я же задаю опять радиус 32 миллиметра в масштабе 2 к 1. Так. И все. И в принципе мы завершаем построение. Все линии построения вот эти мы, все пометочки наши, все удаляем. Я же не останавливаюсь на этом. Вы уже сами без меня, в принципе, самостоятельно в состоянии все это выполнить. Но в целом задание у нас получилось вот такое вот интересное, красивое и в то же время я не скажу, что легкое. Так, в целом, если вам понравилось видео, ставьте лайк, а я с вами прощаюсь до следующего выпуска.